Коля. Добрый вечер, наши дорогие подписчики, зрители нашего канала «Два ветврача». Сегодня у нас 21 января 2024 года. Ну, уже поздно вечер, 9 часов вечера. О, Господи, Мурка. Ты что себя так ведешь? Так, сегодня выходной. Долго спали. Ты понимаешь, папа, тут такой вопрос очень интересный. Наша подписчица постоянная задает. И еще. Дима вроде до 6 января на ферме работать должен, а сегодня уже 20-е. И до сих пор на ферме. Что-то непонятно. Да вот тоже, и я так думаю, уже его хозяин палкой выгоняет этого подлюку, а он не уходит. Значит, да, действительно, до 6 января я был на работе ежедневно, утро, вечер, все как положено. Но вот 6 как раз и января директор попросил меня раз в неделю подменить ветврача, тот, который выходной. Это раз в субботу выйти на работу. Ну вот уже 2 субботы прошло после 6 января. Еще 27 числа, последняя суббота, когда я его должен подменить. Это его больше хозяин не просил. А вот я думаю, если его хозяин еще попросит, что будет? А у меня уже места складывать зерно нету. Да ладно. Мешки закончились. Я настрочу, не переживай. Так, вопрос следующий. Здравствуйте, купили телят, им уже почти месяц, но слишком худые. Может быть, посоветуете что-нибудь им уколоть? Заранее спасибо. Ну, что им уколоть, да? Ну, во-первых, еселен колят от стресса. Витамины вы можете проколоть. Иммуностимуляторы вы можете колоть. Это в виде катазала, B12, бутастин, цианкобаламин. Но колоть витамины нужно. И объясню почему, особенно в домашних условиях. Мы кормим подручным кормом. Тем, чем нам выгодно и то, что у нас есть. Сбалансировать так, как в хозяйстве, мы не сбалансируем. Гранулы давать, да. Мы вот хотим уколоть, и чтобы было все хорошо. Но такого, на жаль, не бывает. Везде должна быть система. Система кормления, она строгая. Нажми его, пусть не шипит. Вот это. Ага. Система кормления. Ну, по поводу уколов, да, витамины. Раз в неделю колите витамины. Во-первых, и шерстный покров будет лучше, иммунная система будет лучше, здоровее будет животное. Дима нашим поросяткам кормит. Ну да, вот у меня поросята, я стараюсь раз в неделю, ну, получается где-то, наверное, раз в 10 дней. Зашел, проколол витамины им, все. Потому что, ну, подручный корм, все равно аминокислоты мне неоткуда брать. Ну да, мы там что-то стараемся, но... Его нету. Да, БВДшку даю, да, Ну, тем не БВДшку менее, даю. да. Но, тем не менее, БВДшка есть. Но все равно витамины нужно колоть. А Так. как колоть внутримышечно, грубо говоря, 5 кубиков и подкожно 5. Через неделю снова 5 внутримышечно, 5 подкожно. Все. Так, папулечка, добрый вечер. Можно размер клетки для телят? И какая доска, наверное, под забит и клетки какой толщины обшит? Хорошо, я возьму рулетку, все вам покажу. Измеряем, расскажем.
Так, что надо делать, когда кашляют? Это ты, по-моему, уже где-то отвечал, да? В каком-то Да нет, видео. ты понимаешь, сейчас. Ну, кашель, он есть происхождение его разное. Ну да. Подавились, поперхнулись, накололи нос чем-то. Но если кашляют, но если один кашляет, это одно, а если их уже много кашляет, это другое. Дымовые шашки есть, и ингаляторы делают, есть. Сейчас, как вот тут йод называется, что с алюминием? Однохлористый Наверное. йод, Наверное, да, я не да? помню. Мгм. И кусочки алюминия. Ну, это крышечки под лекарства, да, они алюминиевые. Вы можете однохлористый йод налить в дюроалюминиевую кастрюлю. Ну, правда, кастрюлю съест. Ну да, например. кастрюля Но кончится. реакция она будет. Дымовая шашка такая. Мгм. Йодом они подышут 30 минут в закрытом помещении. Потом полностью открываем, все проветриваем, выгоняем этот дым. Так 5 дней. Ну, если они кашляют с легкими. А так, это, конечно, энроксил, да, проколоть с витаминами. Ну да, тут вопрос же, понимаете, вот они кашляют. Может, у них вообще глисты? Ну, все. Они могут кашлять и от глистов. Тут же, понимаете, кашляют. От чего они кашляют-то? Так вот, телки, да, кашляли 2 штуки. Кашляли, потом она так акцент поставила, то, что я и обратил внимание. И предположения свои даю, и она же здесь же и проверяет. Оп, да, они мокрые. Мокрые, Я просто поздоровалась. да, они мокрые. Ну, как роса. Все, мы ролинулом прокололи, они еще 2 дня интенсивнее покашляли, и все перестало, и все замечательно. Просто фастеолез погоняли. Потому что мы понимаем, что они на болоте, на лугу паслись. Поэтому вы Всё. просто подумайте, чего они у вас кашляют. А потом задавайте этот вопрос. Вопрос, конечно, Ну, интересный. уколоть можно, понимаете, уколоть можно. Ну, сейчас антибиотики широкого спектра действия, да. Но глистов они не погоняют. Ну, глистов не погоняют, да. Глисты, ну, оно так кажется, что это такое, его же не видно. Ну Так да. же само, как и витамин уколем, результат же не видно, да, а деньги потрачены, а результата не видно. Ну, потому что, ну, вот не видно, и типа его нету, и мы не хотим на это обращать, его нету. А глисты, да. Так, вопрос, Дима, по теме такой к тебе конкретно. Никто не ответит, я знаю. Здравствуйте, у меня вопрос. Можно ли черно-пеструю корову осеменить бельгийским голубым семенем? И с какими породами можно осеменять черно-пеструю корову? Чтоб телята не были большими, чтоб коровке не было, было несложно телиться. Ну, начнем с того, что, ну, как бы вам это правильно сказать, чтобы никого не обидеть. Ну, их можно осеменять любым семенем, каким вам в голову взбредет. Ну да, бык. Ну вот как люди, грубо говоря, люди тут же делятся по, ну, Расы разные, расы, все. да. И вот, ну, белая кожа, есть желтая кожа, есть Черная кожа, черная кожа, ну, красная, да, какая угодно. Да, смесь это уже мулаты, это уже смесь получается, да. То все равно можно на выходе результат, Ну, мулаты вообще, они, ну, как бы более сильнее получаются. Ну, кровь новая вошла, и все. Получается, тут вопрос в том, какие цели вы преследуете. Если но просто цель вы конкретно была конкретно сказана. цель, если вы Небольшой теленок. чтобы небольшой теленок, так зачем уже так вот прям на бельгийскую голубую замахиваться? Можно просто Вы обыкновенного знаете, быка взять. Вы просто-напросто абордином
Или абердин, или даже есть бычки мелкие, вот есть, у тебя же были такие, которые специально... Салат, бык-салат. Был бык-салат, вот, он специально был для первотелок. Да. А так абердин ангус. Да, по большому счету, Мясной породы. мясной породы, они маленькие. И они ребята. маленькие. Норма, даже если 20 килограмм рождается теленок у мясной породы, это считай, это нормально. Ой, у Сережи с Наташей сегодня там такой красивый. Девочка, по-моему, у них получилась от бельгийского голубого. Да, девочка, это им шикарно. Такая красавица вообще, правда, вот такая расцветка у них, ну, вот, необычная получилась, ну, прям красивая, правда. Вот первая у них тоже от бельгийского был бычок, или два, я не помню. А тут девочка. Ну, джерсеи небольшие. Да, джерсеи небольшие коробки. Небольшие. Ну, вам джерсея можно, ну, действительно. Для каких целей? Ну, смотри, если идет голштин. Голштин вообще это молоко, Да. количество молока. Джерсей это жир. Их да? берут на масло, по-моему, да? Ну, на масло, сыр. на сыры, да, на сыры. Просто у голштина объем молока Огромный, большой, да. да, а жирности не так. У джерсея будет поменьше объем молока, но они, да, вот их Оно берут, жирнее будет. специально заводят, чтобы делать сыр, вот именно эти коробки. То, ну, если по поводу крупности, да, иногда бывает, что черно-пестрая, вот бык черно-пестрый голштин, телята крупные. Мгм. Это уже у меня пройдено. Телята крупные, очень крупные бывают. А вот специально вот абердин ангус для того, чтобы не такие крупные. Айшир, джерсей, ну это молочные, да, ну жирность. Ну а там чьи гены возьмет? Тут Да, тут же бабка надвое сказала. Бабка надвое сказала. Сколько переносит, не переносит Мгм. корова, да? Они же могут перехаживать. А представляете, если она перехаживает, то срока 20 дней. Естественно, теленок растет. И он уже растет там, как говорится, по часам. Мгм. То... Ну, вообще, в принципе, осеменять можно чем угодно, и результаты, в принципе, неплохие. Неплохие. Ну, чем угодно, это, знаешь, с разряда соседским быком. Не, соседним быком, боже упаси, ребята, Да. боже упаси. Это чем угодно. Чем угодно, породистым. я имею в виду породистым. Чем вам, ну, чем хотите, каким с племстанции, да. ну, пригласите там осеменатора, он осеменит вам, и у него уже... Просто, чтобы принять решение например, от этого быка, брать семя и замораживать, и его быка потом съедят, грубо говоря, Мгм. а семя еще лет 10 будут продавать. Да какой 10? Больше. Десятилетия их Его продают. столько возьмут семени, что просто ужас. Ну, чтобы Так селекция ж какая. это чтобы сделать, нужно, ну, столько перелопатить этой породы же непосредственно. Это же все- лучших из лучших Да, берут. критерии повыбирать. А соседский бык это худшие из худших. Это вообще ни о чем. Это понимаете, Это еще вред. потому что, Да, вред. да, вы ж не знаете, может он вообще это будет близкородственное спаривание, понимаете? Это тут же ж может быть все что угодно. Тут как выстрелит, поэтому тут это... А как близко родственно? А молча. Вот у меня есть бык, да? Ко мне привели, да, грубо говоря, с той улицы корову она погуляла. И через неделю с той улицы привели, корову погуляла. Я быка в итоге сдал, там получился бычок, а там получилась тёлка. Вот и прошло еще год-полтора, да? У кого тёлочка, она кинулась за быками. А где бычок? А там вот бычок, а бычок. он бычок на другой улице. Хороший, ну, бычок. Ну, они ж а они что, не знают, что они в итоге ко мне водили к бычку своих мамок? Не знаю. Не знаю, И вот конечно. получается, брат и сестрой, ну, по отцу, родные, и гуляли. И вот так оно все в итоге, понимаете, куда привело. И потом от такого спаривания получается телочка, а в итоге, когда она становится мамкой,
ну, надои маленькие, развитие Мгм. отсталое, или бычок появился, бычок плохо растет. Да чё же она не хочет гулять? Да может она и не будет гулять, потому что, ну, извините. Да, тут очень много таких интересных, особенно когда есть стадо, а в стаде бычок, М. а стадо, ну вот у людей стадо есть, там 50-60, и два там бычка ходят, ну, просто растут. Ну, они же, конечно, огуливают. А потом на следующий год, через 2 года, тоже вот это все оно идет в этом, как в племени, друг на друге. Так, было весело и приятно смотреть. Спасибо за интересные и познавательное прохождение. Это, Дима, все тебе пишут. Четко. Это комментарий я тебе читаю. Как мне нравится формат такого видео. В общем, ребята, спасибо вам большое за такие высокие оценки Диминого труда. Рад стараться. Да, Все. Это все благодаря Сергею Павловичу. да. Все. Он у нас хороший человек. Он поддерживает и деревню, и не одну деревню. Люди довольны. И трактор даст, и огород спашут, и навозу привезут. И, ну, Ну, хороший да, человек, я, да. я вот, знаете, там в деревне, там, ну, хвалят. Да. Так, Все, До всем завтра. мира, всем добра. лайки, подписываемся. Подняли Диму с кровати, он уже отдыхал. Привет, а я ем блинчик. Да, потому что видео тоже засняли, но пришлось поднимать. Так, что делать, если часть последа не вышла? Прошло 5 дней. Укололи нетокс на 2 сутки. Что еще можно сделать? Покупаете лекарство. Оксилат. Колите по 10 кубиков ежедневно. Звук его выключи, того телевизора твоего. Внутриматочном желательно ввести таблетки. Ну, то есть желательно позвать врача. Да, таблетки ввести внутриматочно. 5 дней прошло. Оксилат обязательно купите оксилат и колите. Он для этого и создан. Он вам понравится. Через, ну, давайте скажем так, на 9-е сутки уколите эстрофан. За это время послед там, ну, он разлаживается, да, это кусок мяса. Он там гниет. Он Воняет. воняет. Ткань мягче становится. Он отходит. И как раз эстрофан сыграет роль как аборт инородного тела. Одним словом, сокращает гладкую мускулатуру и выходит. Да, можно было бы и прозарином проколоть. Но уже я не помню. Это раньше кололи прозарином. Не нужно Да, оно. это не нужно. Я просто-напросто вспомнил такое. Ну все. Внутриматочно свечи, или там Виапен забрызгать, баллончик, все. Хоть ихтиоловый, хоть йодопен, хоть метробиотик, хоть что-нибудь, да, внутриматочно. А матка еще не закрыта. Ну, я думаю, пройдет. Мгм. Пройдет. И оксилатом колоть и прокалывать, пока не закончится. На 9-е сутки уколите эстрофан. И, грубо говоря, на 11-е сутки, ну да, тоже врач желательно, чтобы полез И посмотрел, во что там. влагалище, если нащупает и начал потихоньку его сюда тянуть. Не рвать, а тянуть, потому что шейка то уже полузакрытая будет, но все равно и вытягивать. После того, как вы его вытянете, да, вам все равно внутриматочно нужно будет залаживать. Что-то залаживать, да, чтобы лучше там найти, санацию провести. Да, лучше найти Виапен и вводить данное лекарство внутриматочно. Перед введением его лучше подогреть в воде теплой.
Да-да-да, чтобы оно не холодное, Или потому что это ну, будет Вейпен или Метрикур или еще какие-то шприцы для внутриматочного введения. все, дорогие, пока.